Всем доброго утра, с вами Эльчин Гулиев, школа классической йоги. О чем я хотел бы сейчас поговорить. Сегодня 30 декабря 2021 года. Осень, то есть зима, прошу прощения, зима. И вот в этот сезон, зимний сезон, люди часто болеют, кашля, и чувствуется вот першение в горле, да. Что я хотел бы вам посоветовать, дорогие друзья? Это можете делать утром натощак, утром на голодный желудок. Если вы чувствуете кашель, да, вот, бесперерывный кашель, вот, и можете сделать вот такое. Смотрите, пожалуйста. Вот здесь у нас масло, ложку, чайную ложку масла, да, добавляем мед, у нас сегодня липовый мед, вот, чайную ложку меда и куркумы. Куркума антисептик, масло сливочное, оно смягчает, и вот куркума. И чайную ложку куркумы, дорогие друзья. И это все тщательно мы это все мешаем. Можно использовать топленое масло, тоже один из вариантов. Очищенное масло, да, ги. Или можно вот так. Это рекомендация йоги. То есть йоги советуют, потому что когда практики йоги, да, практики хатха-йоги, мы делаем дыхательные техники пранаяма. И легким нужно масло как горючее средство. И по этой причине йоги советуют использовать сливочное масло, топленое масло в своем рационе. Это тщательно все перемешиваем, да, дорогие друзья. Это все тщательно перемешиваем. Очень вкусно получается, очень такая смесь, как крем. И эту смесь мы берем эту смесь и держим во рту. Очень так берем и держим во рту, и оно само начинает рассасываться, и оно смягчает наши дыхательные пути. Вкусно. Его надо держать во рту. Оно само тает и начинает смягчать. И куркума это как антисептик. Масло смазывает, а о пользе меда много можно говорить. Всем хорошего дня, не болейте, будьте здоровы. С вами был Эльчин Гулиев, школа классической йоги. Всем всего хорошего, до свидания. И с наступающим вас Новым годом.